Во имя Отца и Сына и Святого Духа. Прошла половина поста, и если кто-то из вас брал на себя хоть какие-то усилия, то нормальная реакция ваша – это разочарование. Не получилось. Хотели как лучше, а получилось как обычно. Это в том случае, если вы на себя что-то брали. Если у вас все тихо и гладко, то тогда вопрос к вашему посту. Делали вы что-либо вообще? Или вы просто взяли на себя приятную диету и с ней идете, думая, что это пост? На самом деле, когда человек предпринимает на себя какое-то усилие, то неминуемо есть на него реакция, и реакция грешной души на пост – это возмущение. Феофан Затворник когда-то сказал такие слова, что когда мы предпринимаем Великий пост, то тогда бури страстей бушуют в нашей душе, и христианин становится в недоумении и говорит: я же не постился, не молился так много, в храм реже ходил, все было хорошо. Почему только я стал поститься, только я делаю какие-то усилия, сразу страсти, бури, вокруг все бушует, и внутри война, и снаружи война? Почему так? И Феофан Затворник приводит следующий пример. Когда Моисею Бог повелел вывести избранный народ из Египта, то к фараону пришел Моисей и говорит: отпусти мой народ, мы пойдем приносить жертву нашему Богу. То фараон сказал следующие слова: праздны эти люди, и поскольку они праздны, то есть не заняты, то у них есть время для того, чтобы думать еще о каких-то жертвах, удвою им норму выработки кирпича и не буду давать им даже материала для этого. И первое следствие просьбы Моисея отпустить народ — это было еще большее угнетение народа. И настолько оно было сильнее, что народ сказал Моисею: пока тебя не было, у нас было все нормально. Ты пришел, и нас стали ущемлять еще сильнее. Зачем ты пришел? То же самое происходит и с постом. Пока тебя не было, все было нормально. Мы были хорошие, нас никто не трогал, мы всем улыбались. Пришел пост, все. Мы становимся злобными, мы становимся раздраженными, мы становимся не такими, мы становимся иначе, мы становимся худше. То худшее, что в нас есть глубоко внутри спрятано от себя, от людей, от Бога, во время поста оно себя очень хорошо показывает. И поэтому, если вы на себя что-то брали, хоть какое-то усилие, то вы уже должны быть разочарованы. И это разочарование – это отличное чувство, потому что если у вас все получается, тогда вам Бог не нужен. А если у вас не получается ничего, и есть эти маленькие усилия, и те идут криво-боко, тогда вы говорите Богу, что: Боже, я хочу, ты видишь, я пытаюсь, но я не могу. И тогда душа наша смиряется. И вот в это время, когда мы на таком распутье, либо оставить пост вообще, потому что результатов не видим, либо как-то тянуть дальше, церковь выносит нам на помощь крест. Почему называется крестопоклонная неделя? Показывая, что путь наверх идет через страдания. Путь к Пасхе, путь к воскресению идет через страдания. И сейчас самое важное — не оставить те маленькие усилия, которые мы предпринимали. Бог, говорил Иоанн Златоуст, принимает не количество, а усердие. Бог принимает не сколько денег кто пожертвовал, а с каким сердцем кто пожертвовал. Это он говорит о 2 лептах вдовицы. Почему он сказал, что это бросила больше всех? Потому что она усилия сделала больше, чем остальные. Так и в нашем посту. Продолжайте делать ваши комариные усилия. Даже на мушиные вас не хватает, делайте комариные усилия. Делайте то, что делали, добавьте хоть что-нибудь. Хоть что-нибудь. Не можете отключить интернет? Пожалуйста, перед интернетом 3 минуты читайте псалтырь. Пускай это будет ваш пост. Не можете не есть сникерс? Пожалуйста, покупайте сникерс. Перед сникерсом читайте «Отче наш», говори: Боже грешный, сникерс люблю больше, чем тебя.
пока вот так. Ешьте сникерс, и после сникерса скажите: слава тебе, Боже, вкусно было, это ж ты создал. И я вам говорю, что этот пост будет более результативным, чем если бы вы 3 недели постились железно, сейчас все оставили, на Страстной Седмице опять стали поститься железно, и на Пасху напились как свиньи. Нет, наши комариные шаги, они ведут в Царство Божие. Главное, чтобы мы их не оставляли, потому что нашей гордой душе хочется больших подвигов. Если читать, то псалтырь всю надо вычитывать, конечно, полпсалма это нам не считается. Если браться за Евангелие, то по 5 глав в день надо читать. Куда же мне, такому великому подвижнику, прочитать 1 стишок? Это же стыдно для меня. А для этого, чтобы понять, какая ценность вот в этой мелочи, надо иметь смирение. А у нас его нет. Нам хочется сразу огромных подвигов. У нас их сразу не будет, а возможно и вообще не будет. Поэтому делайте маленькие шаги, взялись за что-то, ведите это до конца, потому что в конце награда будет не тем, кто много делал, а тем, кто делал постоянно, по чуть-чуть. Постоянные и маленькие усилия дают огромный результат, особенно в духовной жизни. Не можете читать все правила, читайте 1,5 молитвы первые, но не оставляйте. Не можете читать 1,5 молитвы, читайте «Отче наш». Не можете читать «Отче наш», ударьте 1 земный поклон, скажите: Боже, ну вот такой я, ну прости меня, я исправлюсь, потерпи меня, дай мне время, я стану лучше Твоими усилиями. Но не оставляйте вот этих маленьких усилий из-за того, что вот сейчас период такого уныния и расслабления. Этот период нормальный, он должен быть, он закономерный для человека, который пытается делать хоть какие-то шаги в сторону нашего Бога. Аминь.